Приветствую всех на канале, меня зовут Наталья. Сегодня тема урока: как изогнуть пластиковый декор и как аккуратно его приклеить. Если вам интересно, оставайтесь со мной, и вы узнаете много интересного. Сегодня еще один урок, как работать с пластиком. Мы с вами сделаем еще несколько фигур, и, конечно же, я покажу, как придать фигурке из пластика форму шара. Расскажу несколько своих маленьких секретов. Вот, не знаю, видно вам или нет, две белочки из одного пластика. Одна более белая, другая такая более желтая. Расскажу, почему это происходит. И очень удобно работать вот в таком стаканчике. Я сразу наливаю, тут прямо видно, сколько где наливать, быстренько смешиваю, и очень удобно разливать. Поэтому, если вы работаете с пластиком, вот такой стаканчик просто незаменим. А сейчас приступим. И сейчас расскажу насчет цвета фигурок. Если вам нужен чисто белый, вот он, а этот немного желтоватый. Почему это происходит? Если смешивать компонент А и компонент Б в равных частях, то получится фигурка более желтая. Если добавить компонента А чуть больше, чем Б, примерно на 10%, то получается более белая фигурка. Сегодня мы с вами делаем белые фигурки. Если вы смешиваете в равных долях, то все равно, какой компонент первый наливать. Если же более белые фигурки, то всегда добавляем компонент А в первую очередь. Я открываю банку и наливаю, вот мне надо 20 миллиграмм. Это у меня есть. Откладываю. И здесь и сейчас я налью 18. Чуть меньше. Вот у меня идет отметка 40, будет чуть меньше. Все, откладываю. И теперь все хорошо смешиваю. Смешала. Вот о чем я говорила. Очень удобно наливать. Все смешала. И сейчас аккуратненько. Если где что-то не доходит, все заполняем. Лучше не долить, чем перелить. Особенно вот такие детали. Ножки балерины, ручки. Надо все заполнить. Так, это у меня готово. Сейчас мне нужны ангелы. Один есть. Второй. Еще одну белочку сделаю. Так, белочка есть. Шишку заполню. Пока еще компонент не застыл, очень удобно быстро его так разлить. Сейчас вот такую маленькую рамочку. Так, есть. И, наверное, мне еще на часы хватит. Сейчас попробую. Так, есть. И совсем чуть-чуть осталось. Ладно, делаем вот это. Все, я уже чувствую, он начинает застывать. Так, и, наверное, маленькую вот эту снежинку. Стаканчик сразу промываем под проточной водой, и он чистый. В этом случае он вам прослужит долго. Я здесь немножко не долила ручку балерины. Вот я сейчас это сделала, но уже можно видеть, что вот посмотрите, рамочки уже красивые.
белочка. И вытаскиваю все из молдов. Один ангел у меня уже вот вытащен. Здесь пока трогать не буду. Подожду. Ну вот я вытащила все свои фигурки. И сейчас мы с вами придадим форму. Буду приклеивать я балерин. Вот видите, как все отчетливо, все получилось. Балерин я буду приклеивать вот на эти шары, и вы видите, что сейчас балерина не по форме шара. Что мы для этого делаем? У меня чайник и здесь кипяток. Наливаю тарелочку. Так, сейчас унесу чайник. Я взяла половинку шара, такой же диаметр 8 сантиметров, и теперь балерину опускаю в кипяток. Подержу ее чуть-чуть. Ну, секунд 20, наверное, надо подержать, чтобы она нагрелась. При этом вытаскиваем ее пинцетом, ничем. И теперь берем полотенчик или что-то и вот так нажимаем. И сейчас балерина приобретет форму. И держим. И вот вы видите, что получилось. Я делаю это не сразу на шаре, а вот на фигурке. Вот вы видите, как балерина приобрела форму. И также поступаем с остальными фигурками. Также нагреваем. Теперь ее можно вытереть, чтобы она влажная не была. И подклеить ее на игрушку. Сейчас еще сделаем. Только аккуратно с кипятком, чтобы не получить ожог. Держим ее в воде. Она всплывает, но мы ее держим в воде. И прижимаем. Ну вот вы видите, еще одна балерина приобрела форму. И так поступаем со всеми фигурками. Сейчас берем салфетку и все вот так пропитываем, чтобы мы случайно не испачкали игрушку водой. И фигурки наши изогнутые и сухие. И вот вы видите, если приложить фигурку, она вплотную подходит к шару. Одна балерина у меня подклеена, и сейчас покажу, как подклеить, чтобы не выступал клей. Я специально взяла балерину, где тонкие ножки, а не балетки. Так, для начала отодвигаем бантик, чтобы он нам не мешал. Я подклеиваю универсальным клеем. И вот наношу клей на середину балерины и на ручки, на ножки. Такой тонкий-тонкий слой. Много не наношу, лучше потом точечно подклеить. И сразу не клею, даю клею немного закрепиться. Клей у меня немного затянулся, и сейчас еще чуть-чуть вот на середину добавлю, совсем чуть-чуть. Так, убираю клей. И теперь можно подклеивать аккуратно. И располагаю балерину. Не прижимаю ничего. Оставляю ее на 20 секунд. Балерина у меня постояла. Теперь я пальчиками аккуратно ее прижимаю. Сейчас, когда клей затянулся, даже если что-то где-то вылезет, мы просто уберем пинцетом. И вот в таком положении, ну, как минимум 3 минуты держать надо.
Вот вы видите, у меня чуть-чуть вылез клей. Видите, вот я его просто убираю. Это из-за того, что я не сразу прижимала, вот он. А клей застыл, и теперь его можно убрать. Вот все остальное чистенько. Ну вот балерина у меня приклеена. Все аккуратно, вплотную и никакого клея. Если вы будете следовать инструкциям, которые я дала, у вас также получится все чисто, аккуратно и красиво. Мои игрушки готовы, и вы видите окончательный вариант. Надеюсь, мое видео вам понравилось, было полезным, и вы узнали что-то новое. Если это так, не забывайте ставить пальчик вверх, мне будет очень приятно. А также подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить самое интересное. Стараюсь каждый день что-то выкладывать, чтобы вы не скучали. А на сегодня все. Творческих успехов вам и до скорой встречи. Пока-пока.